В момент кашля твой мозг скрывает правду о звуке, который издаешь ты. Я спросил бота, почему мой кашель кажется тихим. Бот объяснил. При кашле воздух вырывается со скоростью реактивного самолета. Мозг подавляет 90% звука, чтобы защитить тебя от оглушения. Окружающие слышат твой кашель в 10 раз громче. Бот ответил. Твой мозг — отличный звукоизоляционный инженер. У тебя детали другие. Опиши их боту, разберет твой случай. Ссылка в шапке канала.